Здравствуйте, я Алексей, технический директор «Печное дело сервис». И сегодня мы рады вам представить этого красавца, авторский камин от компании Astov P4S. Сегодня мы его будем топить, и чуть позже я расскажу нюансы монтажа. Данный камин является отдельно стоящей конструкцией, имеет 4 стекла. Благодаря вылету нижней полки визуально он выглядит как парящим. И, соответственно, имеет со всех 4 сторон дровницу. 4 стекла плавно переходят в конструктив, напоминающий купол, который является не только красивым дизайнерским решением с крепежом, но и закрывает стартовую часть дымохода. Далее конструктив камина переходит в неотъемлемую часть любого отопительного прибора – дымоход. И вас ждет 9 метров трубы, и не просто трубы. Дымоход Шидель Перметр. Камин мы топим час, но, как вы видите, дымоход при этом сильно не нагрелся. При монтаже дымохода нас ждали приключения. Было сложно, но мы справились.